Всем привет! Важно каждому из нас ходить на выборы депутатов местных кенешей, которые состоятся 11 апреля этого года. Если вы не пойдете, то вы решаете себя решение, как будет развиваться ваш город или село. Важно проверить себя в списках избирателей, важно сходить и проголосовать, потому что если ваш голос будет не учтен, могут пройти кандидаты или партии, которые вас не устраивают, и вы знаете, что они обманщики и не будут работать. И важно не поддаваться манипуляциям, страху, подкупу. В средствах массовой информации, либо на встречах с избирателями кандидаты партии будут обещать заоблачные вещи. Они будут обещать вам золотые горы. Но насколько их обещания реалистичны, вы должны, конечно, включать критическое мышление. Вы должны искать информацию, все-таки думать, насколько те обещания, которые они дают, реалистичны и возможны. Если, к примеру, пообещают, что через 4 года каждый гражданин или каждый избиратель какого-то конкретного города или села будет получать в среднем 25 тысяч сомов, понятное дело, да, это нереалистично. Надо поэтому критическое мышление включать. И важно, если вас на работе либо по месту учебы кто-то будет запугивать, заставлять голосовать за какую-то партию или за кандидата, это нарушение. Пожалуйста, сообщайте в правоохранительные органы, в средства массовой информации, в избирательной комиссии. Никто не вправе указывать вам или заставлять вас голосовать за того или иного кандидата или партию. И важно не продавать свой голос. Вы видите, да, каждый раз, когда избиратели наши соглашаются участвовать в политических манипуляциях, в выборном процессе, когда берут деньги, продают свой голос, мы превращаемся в товар. Но неужели мы товар? А с товаром что? По сроку годности. Выборы есть, вас с вами считаются. Выборов нет, с вами никто не будет считаться, и наши вопросы не будут разрешаться. И наше село, город, страна не будет развиваться. Поэтому, пожалуйста, не поддавайтесь манипуляциям, страху, подкупу. Голосуйте осознанно, и это очень важно, потому что 4 года не за горами, через которые будут очередные выборы.